Всем большой приветик, с вами KiranHD. Сегодня наша болезнь Альпрония будет снова пытаться заразить весь мир. Да, мы играем с вами в новую игру. Да, и мы с вами бактерии. Играем с вами на среднем уровне. Наша болезнь называется Альпрония. Да, Альпрония. Она будет пытаться захватывать весь мир. Я уже повторяюсь. Да, и давайте усаживаемся поудобнее и начинаем свою игру. Наша игра начинается. Давайте выберем, откуда будет идти зараза. Мне друзья советовали из Китая. Ну вот и мы начнем. Давайте. Здесь появились зараженные люди. Да. И на новости сообщают, что болезнь Альпрония распространяется на стране Китай. Да, у нас уже есть одно ДНК. Давайте посмотрим, что мы можем прокачать. Но за одно ДНК мы ничего не сможем прокачать. Да. Я думаю, сначала надо прокачать симптомы. Например, тошнота. Да, тошнота это тошнота. Да. Давайте начнем. У нас тошнота. Вот. Теперь у нас будет тошнота. Мы это не читаем, потому что нам это не интересненько. Да. Так, уже 2 зараженных. Уже 3 зараженных. Да. Самолетики летают, кораблики плавают. Все живут, все спокойные. Но скоро ни одного живого организма в этом мире не останется. Да, уже 4 зараженных. Да. Мы взяли 3 ДНК. Джекпот, так сказать. Нет, даже 2 ДНК, не 3, а 2. Джекпотики такие. Так. Давайте посмотрим. Симптомы. Симптомы, например, киста и анемия. Давайте прокачаем кашель и бессонница. Да. Кашель, бессонница. И это очень плохие симптомы. Если у тебя будет бессонница, то ты будешь все время уставать и будешь, вялой тряпочкой. Да. Ну, все у нас пока спокойненько. И вот появились красные точки. Да. Это такие зоны, где уже есть зараженные люди. Да. Какие-то здесь смешки. Но скоро эти смешки превращаются не в такие смешные. Они превращаются в плач. В плач, да. Сыпь. Давайте прокачаем сыпь. Прокачаем сыпь. Да, и у нас уже 50 зараженных. Да, то есть 50 уже даже больше. Да, вы там что-то говорите, но скоро вам придет капец. Да, хотел сказать конец, сказал пипец. Ну ладно. Так, что мы еще прокачаем? Умения. Умения нет, пути передачи. Давайте через воздух. Нужно 9 ДНК. Давайте ждем. Ждем наши 9 ДНК. Да, уже 200 людей заразились. Да, заразились здесь 200 людей. Чуть не сказала рублей. Ну ладно. Так, 9 у нас уже есть. Так, воздух. Все, прокачали воздух. Да. Так, 300 людей. Это уже много. Да, Китай потихонечку становится красненьким. Да. Так, вот эти вот джекпотики, которые я только что собрал, могут давать и 2, и 3, и даже 4. В данном случае она дала нам 3. Уже 1000 людей заразилось. Юбилей, так сказать. Да. Юбилейчик. Ой, уже там как много тысяч, а там уже идет тысячами. Там 1000 в 10 секунд. Да. Давайте теперь прокачаем с вами симптомы. Например, рвота нет, пневмония нет,
чихание. Нет, потение, да. Очень стрёмненько, когда ты так потеешь. Очень стрёмненько там. 10 тысяч, уже 12 тысяч зараженных, уже 14, я не успеваю говорить. Да. Ну, быстрее, быстрее, быстрее. Так. Все в Китае, все нормально. Ну, как нормально, не нормально. Так, в мире все супер, все попер. Мир. Да, тут написано мир. Ой, быстрее, быстрее, быстрее. Давайте. И жалко, что нельзя что делать так, чтобы быстрее немного шло. Так. Опа! Куда-то передалась болезнь. По-моему, вот сюда, в Корея. Да, в Корею передалась болезнь. Видимо, кто-то путешествует, кто-то больной путешествует по миру. Да. Вот этот вот человек, который сейчас кашлял, он путешествовал по миру и пошел в Корею, и там заразил кого-то. Да. Видимо, покашлял чуть-чуть в метро, и почти все заразились. Уже больше миллиона у нас заражено. Ну, для Китая миллион это ничего, там в Китае 2 миллиарда, да, людей, в смысле. Да. Так, ничего мы прокачать не можем, потому что у нас ДНК не хватает. Да, не хватает ДНК. А сейчас на что-нибудь хватает? Ни на что не хватает. Умение. Устойчивость к бактериям и устойчивость к холоду. Не знаю, на то хватает, но я пока не буду прокачивать. Так, где-то землетрясение появилось. Опа. В Казахстан, по-моему, перешла болезнь. Нет, в Центральную Азию перешла болезнь. Да, в Россию пришла болезнь. Это обидно, да. Самое главное, чтобы сейчас у нас, в нашей Россиюшке, никто ничего не заразился. Да. В России целых 3 человека заразились. Целых 3. Это смотрите, как много. Это ж очень много. Так, 18 у нас нынче. 21 у нас ДНК. Так, давайте прокачаем все на единичку. Да, а дальше уже будем разбираться. Так, давайте устойчивость к бактериям в умениях сделаем. Так, все больше и больше заражений. Опа! Зараженные самолетики полетели. Смотрите, смотрите, как много заражений. Вот, поплыл. Ой, полетел первый зараженный самолет. Вот он летит. Здесь будет болезнь, да. Самолетики зараженные, это хорошо. Это очень хорошо, летать побольше. Да. Побольше и быстрее. И кораблики тоже должны быть красненькие, да. Потому что красиво. Еще самолет куда-то полетел. Он полетел вот сюда. И здесь сейчас будет заражение. Правда? Здесь заражение. Распространяется, так сказать, наша болезнь, наша альпруния. Да. Да. Пишите в комментариях, какие вы хотите режимы, чтобы на каких режимах я поиграл. Сейчас я играю на среднем, можете написать на легких или там на сложном. Да. Комарики летают. О, у нас уже 1 миллиард. Ой, как я не заметил, у нас уже 1492 человека погибли. Как я мог этого не заметить? Я не мог этого не заметить. Сейчас у нас в игре 2020 год. Да. Годики так капают. 44 ДНК. На что мы их потратим? Потратим, конечно, на пути передачи. Нет, на симптомы. Да. У нас, например, лихорадка. Прокачиваем чихание. Апчи. Да, у нас рвота прокачиваем, конечно же. И все закончилось. Так, Китай у нас какой красивый. Вот прям на карте он так хорошо выделяется. Да. Теперь его будет трудно не заметить. Кто-то вот там кашляет. Не кашляйте, пожалуйста. У нас тут студия. У нас видосики идут, а вы тут кашляете. Да. Да. Пишите в комментариях, какие вы хотите, чтобы я игры поиграл. Не проиграл, а поиграл. Именно поиграл, а не проиграл. Так. Ну, мы можем забить на это. Так, быстрее. Давай.
Так, можете это прочитать, поставить на паузу и прочитать. Да. Да. Быстрее. Так, тут все пишут нам, это все не то, это все не так. Да. Так, новости у нас идут, мы на новости не смотрим. Опа, что это такое за... В смысле? Я не очень понял, что это за звук такой, но вы бы могли поставить на низкую тишину. Да блин, вы звуки достали. Вот так вот будет получше. Да, будем, к сожалению, играть без музыки. Да. Ну, что поделать. Потому что вот эти вот люди, которые находятся в этом мире, издают разные звуки, мне это не нравится. Да. 11 миллионов у нас подохло. Уже 12 миллионов. Да. Лекарства начинают делать уже на 2%. Это плохо. Но еще будет делаться целых 5 лет. Это много. То есть они будут это делаться до 2025 года. До этого момента у нас еще завались временем. Просто завались. Да. Так, что у нас? Паранойя. Вообще не знаю, что это такое. Половину здесь. Половину заболеваний я здесь не знаю. Ну ладно. Пневмония. Это я тоже не знаю, но все равно качнем. Да. Какие тут красные полосочки красивенькие. Да, есть. Ладно, давайте на один звук включим. Вот так вот. Ну вот и будет у нас так чуть-чуть играть. Олимпиада в Рио будет проведена. Ура! Олимпиада. Фу, болеем за наших. Да. Уже 1 миллиард зараженных. Да. Целый 1 миллиард. Даже 1 миллиард с половиной. Так, значит, у нас тут все делается, у нас тут все летает. Опа, потихоньку начали аэропорты и этим, как называют? Короче, такие штуки, где корабли все закрыли. Короче, закрыли один аэропорт. Вот. И одну станцию для кораблей, будем их так называть. Да, плохой у меня словарный запасик. Ну, очень плохой. Очень маленький, если выражаться по-русски. Так. Так, у нас заражение. Заражение. Это хорошо. Отправление под санитарным надзором. Спасибо, конечно. Вот такая вот я выдающаяся личность. Это правильно. Да. Так, 16 ДНК, симптомы. Так, это что у нас? Воспаление. Так, это у нас эпилепсия. Это аллергия. Это нарывы. Не знаю, что такое, но давайте аллергию вкачаем. Да, вкачаем аллергию. И что? И все. Да. Так. Зараженные кораблики плавают, зараженные самолетчики летают. Все супер-пупер. Так, это мы не читаем, это нам не надо. Так, хватит, вы достали уже. Заражения идут, заражения завались. ДНК в том числе. Так, уже у нас 2 миллиарда. Это значит, что Китаю пришел хана. Да, это значит, что все. Что конец. Да, так, у нас идут заболевания. Ух, как много. Скоро мы будем тут кликать. Так, тын-тын-тын-тын-тын-тын. Очень много, короче, кликать будем. Да. Так, раз, два. О, уже 81 ДНК. Да. Давайте у нас паралич. Не знаю, что такое. Фиброз легких. Это я тоже. Фиброз легких. Ну, по картинке это они вибрируют. Как будто вы хотите сделать массаж. От отек легких. Не знаю, что это такое. Давайте вкачаем.
И давайте это вкачаем. И вот это вкачаем. И все. И минус так много ДНК. Кто-то там скончался. Это понятно. Так. Норвегия. В стране начались разруха. Не знаю, что это такое за разруха. Пишите свои догадки тоже в комментариях. Что-то я как-то очень много прошу, чтобы вы в комментариях написали. Короче, пишите на выбор, что хотите. Да. США лидируют в разработке лекарства. Позвольте, американцы, америкосики. Вражеский самолет. Разбить лекарство. Вражеский самолет это синий. Мы привыкли его называть красным, но на самом деле нет, это синий. Синие враги. Да. Так, через 170 дней у нас будет этого. Лекарство будет готово. Уже на 25% завершено лекарство. Да, мне все равно вы не успеете. Вот, смотрите, вот что будет. Ребят, если вы не будете мыть руки. Вот что у вас в животе заведется. Вот это вот. Так что лучше мойте руки. Да-да-да. Поражение кожи, это хорошо. Некроз, что-то такое, это я не знаю, тоже вкачаем. Так, умения нам не нужны пока что. Так. У нас уже 2 миллиарда дохленьких. Да. 2 миллиарда дохленьких. Так. Шазам. Я не хочу это читать. Да, иногда бывает, ребят, что я молчу. Вот, поэтому вы меня уж простите, что я молчу. Вот, иногда просто не замечаю это. Я не понял. Я не поняла, почему у нас синенькие самолетики летают в запрещенные, то есть закрытые аэропорты. Это, позвольте сказать, нехорошо. Разработчики этой игры, пожалуйста, пофиксите. Это плохо. Да. Это очень-очень-очень-очень нелогично. Да. Надо побыстрее всех заражать, чтобы быстрее все подохли. Так, кома прокачаем. Да я уже и смотреть не буду, все равно прокачиваем. Так, устойчивость к лекарствам, это нам надо уже потихонечку прокачивать, да. Так, видим синий вражеский самолет и ломаем этот самолетик, да. У нас зараженные убавляются, а умершие прибавляются. Опа, осталось чуть-чуть у нас здоровеньких ребят, да. Заработок у нас уже большой. Да. Раньше у нас максимум было это там 5 ДНК, а сейчас у нас максимум 20 ДНК. Да. Да. Видим вражеский самолет. Он прилетает. Он прилетает. Да. Хорошо сказал. Так. Опять в запрещенный аэропорт прилетел. И полетел обратно. Видим эту гадюку. Продолжаем слежение. Да. Так, получай. Ой, мы случайно сломали ваше лекарство. На 50% готово лекарство. Надо побыстрее это решать. Проблем 30% осталось живых. То есть 2 миллиарда. Да. Так. Умение. Так, это прокачаем. Это все нам надо. Да. Это все нам надо. Я не понял. Россия. Русиш Швайнет. Почему ты, Россиюшка наша, начала как-то быть некрасивой? То есть из красного превращаться обратно в зеленый. Так нечестно. Красная это была красивая. И сейчас ты некрасивая. Да. Так. Ну, где эти вражеские самолетики? Видимо, один самолет нормальный куда-то летит. Да. Тут, похоже, не все аэропорты закрыты. Да. Не все аэропорты закрыты. Видим вражеский самолет. Если видите, ставите лайки. Так, видим вражеский самолет.
Так, он прилетел сюда, и мы случайно лекарство сломали. Упс. Оно случайно у нас из рук упало. Вот такие вот мы лохи. Летит обратно в США. Мы его лекарство это ломаем. Оно нам не нужно. Вот прям вот Грасиос Белиссимус не надо. Я не понял. Это зараженные у нас убавляются, умирающие прибавляются. А если не будет зараженных, все подохнут, то что это получается? Это получается, что мы проиграем? Это так получается? Ну да, получается, что так. Так, откуда, почему? Почему самолет просто тупо прилетел и на пустом месте, даже не в аэропорте, приземлился? Это позвольте мне спросить, как это получилось, а так? Это мне так не нравится. Так, 1 миллион остался зараженных. Так, я не понял. Я не понял. Лекарство еще не готово, у нас уже убавляются зараженные. Нет, прибавляются. Да, наоборот, прибавляются. Наоборот, хорошо. По статистике все нормально. Минус 2% незараженных. Так. Опа. Все, минус. Минус лекарства. Вы такие баганчики с лекарствами летаете. А мы их ломаем. Вот такие вот мы заразы. Да. Так. Умение. Так, устойчивость к теплу или устойчивость к холоду. Устойчивость к холоду, она стоит меньше, поэтому мы его покупаем. Да, остается у нас 5 ДНК. Комбо обильного кровотечения. Что-то я там не знаю, ну ладно. Так, я понял. На 75% закончено у нас лекарство. Оно будет готово через 70 дней. Через 69 дней. Да. Не такапают потихонечку, такапают. Так. Потому что пути передачи мы не прокачиваем, поэтому неплохо все. Если мы их прокачивали, было бы в 2 раза лучше. Да. И позвольте спросить, почему не все страны заражены? Почему? Я хочу спросить. Почему так происходит? Да, почему происходит? Наверное, самолет этот американский уже задолбался летать туда-сюда. Все роняют, все лохи. Ха-ха-ха. Вот так вот. Да, побольше кашля, давай, побольше кашля, чтобы все заразились вокруг тебя. Да. Все заражались, все хорошенько заражались. 87% завершено лекарство через 39 дней. То есть это 12-го... Что это получается? Получается 12 февраля 2021 года. Это же совсем недолго осталось. Чёрт, а вот это вот меня уже напрягает. Напряг пошел. А как мне ДНК, позвольте спросить, не зарабатывать-то? Сир, как мне ДНК зарабатывать? Вот вообще в Канаде ничего не заражено. Значит, мне ребята врали. Значит, надо где-то из центра. Так, Швеция у нас сделалась наводнением. То есть там было наводнение. Не знаю, но это мне на пользу, потому что больше людей подохло. Так, опа, через 17 дней. Чёрт, через 15 дней. Лекарство завершено на 95%. Да, это плохо. Это очень плохо, могу вам сказать, ребятушки. А вообще в Канаде никто не парится. Надо из центра где-нибудь вот здесь вот начинать. Да. В мире зараженных все меньше и меньше. О, 99% лекарства завершено, 100%. Все, нам конец. Нам крышка. Нам большущая крышка. Все, лекарство завершено. Сейчас все будут лечиться, да? Да, я так понял. Да, все, ребят, мы проиграли. Мы погибли, да. Ну, позвольте мне сказать, еще не все отзаразились. Большинство подохло. Ну все, мы можем даже больше ничего не делать.
Можно уже видео заканчивать. Давайте. 3, 2, 1, 0. Пуск. Мы проиграли. Зараженных 0. Поражение. Альпрония уничтожена. Да-да-да. Альпрония уничтожена. Все прекрасно. Давайте выходим. Ну что ж, опять не получилось нашей Альпронии, нашей болезни. Не получилось завоевать весь мир. Да, может быть, она просто тупит, наша болезнь. Но в любом случае туплю я, потому что за Альпронии играю я. Да, а вы просто смотрите и угораете. Какой я нубик. Да. Ну что ж, всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки, будете счастливее всех. Ну, по крайней мере, я буду счастливее всех. Ну что ж, всем удачи. Надеюсь, вам понравилось. И пока.